Всем добрый день! Сегодня у нас третий подкаст, и с вами я, Анна Валерьевна, врач-педиатр. И я, Сидоров Геннадий Александрович, лор-врач. Сегодня у нас очень интересная тема подкаста. На этой неделе мы дружненько разбираем кашель у детей, и сегодня будет тема, посвященная, скажем так, весеннему кашлю. Весна – это время перемен. Дольше светло, теплее, ну и, конечно, больше кашля. Реально больше кашля становится на приемах. Реально больше кашля становится у детей. И давайте разберемся, чем это обусловлено, с чем это связано и весь ли кашель одинаков. Многие родители приходят, и мы часто очень слышим и говорят: вот уже ребенок переболел, а все еще кашляет, и вообще неизвестно, когда это все прекратится. Вроде бы и насморка нет, и температура нормальная, но кашель опять вот появился. И вообще какой-то этот кашель странный. Вроде бы как бы есть, а вроде как бы и нет. И тут начинается привычная абсолютно для родителей тревога. Что это? Остатки простуды, аллергия или что-то более серьезное? Сегодня мы с вами все разложим по полочкам. И на самом деле среди всего многообразия весеннего кашля существует три особо выдающихся, три наиболее часто встречающихся вида кашля. Первый кашель – остаточный, второй кашель – аллергический, и третий вид кашля – тот, который требует особого внимания. Итак, начали. Первый кашель остаточный, самый частый весной. Он бывает после ОРВИ и может длиться до 2-3 недель. Это не осложнение, не затянувшаяся инфекция. Это просто финальная стадия восстановления. Как если бы вы заметили царапинку на коже предплечья, наблюдали за ней и увидели, как она постепенно затягивается и превращается в нормальную кожу. Так и дыхательные эпителии то же самое требуют немножко времени для восстановления. Если при этом нет температуры, ребенок активный, общее самочувствие в норме, аппетит не нарушен, что понятно, он поправляется, то тогда чаще всего ничего усиливать не нужно. И ваша задача не лечить, а не мешать. Просто наблюдаем, проветриваем помещение, увлажняем воздух. Сиропы не по привычке, а по показаниям. Да, Геннадий Александрович, мне понравился очень твой такой вот аллегоричный настрой. То есть, когда ты приводишь аллегорию, это абсолютно правильно, или даже, можно сказать, метафору, которая подтверждает, что слизистая дыхательных путей, она также травмируется вирусами, да, во время заболевания ребенка. И, конечно, ей нужно время на восстановление, потому что мы же не знаем, какова глубина этого повреждения. И чуть подольше заживают ранки. Мы часто это видим и знаем, да. Бывает, что они быстро затягиваются. Это когда поверхностный процесс. Поэтому, да, действительно, остаточный кашель, вот он вот такой. Главное, чтобы там не было инфекционного процесса, и врач, доктор, который вас наблюдает, обязательно вам об этом скажет. Но если вы лечитесь амбулаторно, без обращения к доктору, то, конечно, вот те признаки, которые перечислил Геннадий Александрович, они очень важны. Что ребенок кушает хорошо, самочувствие не нарушено, температуры нет, никаких нет других проявлений заболевания. Конечно, есть в этой ситуации всегда есть уверенность, что вы все делаете правильно, и кашель просто шлейфом после инфекционного процесса. А вот второй вид кашля, он, конечно, такой, не сказать бы, что он такой прям серьезный, но в то же время беспокоить может очень прилично. Он называется аллергический кашель. Да, понятно, весна. Большинство растений, кустарников, деревьев, цветов цветут буйным цветом. Пыльца везде летает. Просыпается так называемая плесень, да, то есть грибы появляются. Домашняя пыль у нас остается в комнате, потому что зелененьких веточек, растений еще мало листиков, и они не так хорошо задерживают вот эту пыль, которая летит отовсюду. Поэтому у нас достаточно часто бывает и домашняя пыль весной, она как бы визуально вроде как и больше становится. Этот кашель, как правило, сухой, можно сказать, даже иногда очень сильно навязчивый, без температуры.
Он может усиливаться как утром, так и вечером, так и ночью. Все зависит от того, в какой момент, с каким аллергеном вы сталкиваетесь, а точнее ваш ребенок. То есть если это какие-то домашние аллергены, домашняя пыль, например, то ребенок будет ее накапливать вот в течение ночи, а утром, под утро выдавать вот эту аллергическую реакцию. Если у ребенка аллергия на цветение какое-то, то наоборот, он пока дома находится, ему даже чуть-чуть получше будет становиться. А когда он где-то гуляет, куда-то вы выезжаете, да, или находится просто на улице, проявление аллергии становится сильнее. Да, очень часто вот этот вот аллергический кашель, его сопровождают другие спутники аллергических проявлений, аллергических заболеваний. Это чихание, зуд в носу, слезотечение, красные глаза. Иногда даже бывают проявления на коже. Вот эти атопические такие пятна, папулы, они становятся яркого цвета, они могут даже локально где-то шелушиться кожа, там, где обычно не шелушится. И вот эти проявления, они очень часто нас настраивают на то, что да, в общем-то, этот кашель, который у ребенка есть, не совсем какой-то и простой, а имеет оттенок аллергических реакций. Если кашель появился и появляется из года в год в одно и то же время, и вы примерно до недели знаете о том, что сейчас вот этот кашель, он такой же был и в прошлом году, и сейчас он вас также достает, да, возможно, речь идет о сезонной аллергии, и необходимо провести обследование для того, чтобы выявить потенциальный аллерген. И, ну, определиться с аллергологом в отношении тактики ведения ребенка, и, впоследствии вас это будет мучить, ну, как минимум, гораздо меньше, а может быть, эти мучения вообще пройдут. Поэтому, в данной ситуации не надо гадать, необходимо развеять сомнения, обсудить их с врачом, выработать какую-то тактику, дальнейших действий. И, особенно это характерно для семей, где есть аллергическая предрасположенность. Если папа, мама, бабушки, дедушки имеют, ну, во-первых, такой же аллергический кашель, да, склонны к этому, или какие-то другие аллергические заболевания, не обязательно связанные с легкими или аллергическим ринитом. Кожные проявления, какие-то особенности, да, там, конъюнктивит, возможно, аллергический. В любом случае, в семьях, где есть аллергическая предрасположенность, конечно, дети подвержены такого рода аллергическим реакциям и аллергическому кашлю. Да, Анна Валерьевна, вы, конечно, очень подробно и детально рассказали про аллергический кашель. И можно влюбиться сразу в аллергический кашель. Но хочется успокоить, что, конечно, когда мы знаем причину этого кашля, когда мы точно уверены в аллергене, то лечится он на раз-два. Убрали аллерген, и кашель исчез. Но надо переходить к третьему, тревожному, так называемому кашлю, который чаще всего это нельзя игнорировать. И вот некоторые красные флажки, за которые можно будет этот кашель пощупать. Первое. Это кашель, который вызывает затрудненное дыхание. То есть это дыхание тяжелое, оно даже нелегко дается ребенку, и иногда какая-то обстановка должна быть, более увлажненный воздух, где дышится чуть полегче, или, может быть, промывка носа дает такое облегчение физраствором. Следующий момент, когда вы слышите свист или даже похожий на лай собак при выдохе у ребенка во время кашля, это тоже очень должно настораживать. Плюс, если температура держится, хоть субфебрильная, хоть 38,5, но держится более 3 дней, это тоже должно настораживать. Кашель, который, казалось бы, без насморка, то есть нос свободен, оттуда никаких выделений нет, но тем не менее сохраняется этот кашель, и он все время повторяется. И, конечно, общее самочувствие ребенка здесь тоже должно настораживать, потому что он может быть вялым, капризным, отказываться от еды и все время в состоянии сонливости находится. Тогда мы можем заподозрить, что это или осложнение на бронхиальном дереве, бронхиолиты, или это пневмония, ткань легких задействована, или даже коклюш, который может на фоне отсутствия прививки или где-то эпид-обстановки таким образом появляться. И инородное тело даже нельзя исключить. Если ребенок маленький, он играл в какой-то момент и стал кашлять,
особенно если детали мелкие, то, конечно же, требуется в таких случаях обратиться за консультацией, а не надеяться, что все это само как-то рассосется и пройдет. Иногда вовремя сказанное «давайте покажемся» – лучшая профилактика для здоровья. Но вот такие нехитрые виды кашля мы с Геннадием Александровичем так очень условно для общего понимания выделили. Вот этот так называемый весенний кашель, то есть это целый спектр заболеваний, состояний тех детей, которые к нам приходят. Мы очень часто видим, слышим, даже между собой говорим, ну это вот весенний кашель, это вот обычная ситуация. И каждый понимает, что под этим скрывается. Теперь и вы это знаете, что есть вот, условно говоря, три вида, огромных-огромных вида кашля. Это кашель остаточный, это кашель, который мы не лечим, который достаточно быстро проходит, самостоятельно проходит, очень естественно проходит, спокойно. Это кашель аллергический, кашель, который ну, сопутствует тому времени года, которое есть. Надо просто знать о нем и надо просто, как Геннадий Александрович правильно сказал, выявить причинный аллерген, потому что лучший способ лечения аллергии – это убрать аллерген. И как говорил наш профессор в медицинской академии, когда мы учились, если аллергия на мужа, убрать мужа. Ну, здесь имелось в виду, что все заболевания, все кашли, все проявления очень быстро проходят. И самый неприятный, самый тревожный, тот кашель, который мы должны увидеть как доктора, а вы должны почувствовать, что что-то не так с ребенком, это кашель, который сопровождает на самом деле бактериальные, как правило, процессы в легких, в дыхательных путях. Поэтому вот такой разнообразный, необычный весенний кашель. И это, конечно же, не всегда тревога. И если вы не уверены, если у вас остаются вопросы, конечно, лучше их задать. И вы знаете, что мы очень часто говорим нашим пациентам о том, что если вас что-то беспокоит, если вам что-то померещилось, подумалось, вздумалось, затревожилось, просто спросите. Это гораздо важнее и нужнее для ребенка, нежели вы будете в сомнениях и, не дай бог, не пропустите какую-то серьезную причину. Да? Мы здесь, на нашем канале, в наших соцсетях пытаемся объяснять людям, объяснять родителям, с чем они сталкиваются, какие вопросы могут появиться на их вот пути родительства. Мы не склонны запугивать, мы не хотим как тревожить родителей, но в то же время определенная настороженность, она должна быть. Поэтому мы расставляем вот эти красные флажочки для того, чтобы вы понимали. Вот здесь вот, да, норма, вот тут вот, ну как бы норма, но уж ничего такого страшного нет. А здесь вот уже все, пора бить тревогу. Поэтому, если возникают вопросы, пожалуйста, пишите нам в любых соцсетях, в Телеграме, в другой сети, которую нельзя называть, в Ютубе, в комментариях, везде, где вы только хотите и можете. Обсудим, подскажем, спокойно, по делу, не торопясь. Если у вас возникло желание получить гайд по насморку, который Геннадий Александрович тщательно писал и собирал весь свой опыт и сведения, то можно просто написать нам слово «гайд», и мы сориентируем вас в том, как его получить. Итак, до встречи. Пока-пока. Пока-пока.